Ты не должен путать одиночество и уединение. Одиночество для меня понятие психологическое, душевное. Уединенность же физическое. Первое отупляет, а второе успокаивает. Карлос Кастанеда. Активная сторона бесконечности. Мир повседневности с его скоротечностью, а также с постоянной требовательностью и возлагаемыми обязательствами слишком требователен к энергетическому ресурсу человека. Уединение – это забытая техника, которая способна восстановить достаточный энергетический уровень, чтобы человек стал осознанно и, главное, творчески подходить к собственной жизни, полностью раскрывая свой потенциал как творца, созидателя и исследователя. Ведь именно такое состояние является живым сердцем счастливой человеческой жизни. Техника уединения позволяет раскрыть в человеке его внутренний ресурс, который стал для него недоступен в результате уменьшения осознания и потери контроля над повседневной суетой, но который расходуется человеком неосознанно, как говорят подсознательно, чтобы поддерживать привычный порядок вещей каждый день из года в год. Не используя технику уединения, находясь на виду обстоятельств, будучи доступным для них и чрезвычайно ранимым, человек не пересматривает своего отношения к жизни, образ которой не позволяет ему накопить достаточное количество энергии, чтобы поднять свой уровень осознанности и стать гибче и свободнее, легче и непредсказуемее. В таком состоянии человек способен влиять на обстоятельства, являясь недосягаемым для их порой негативного влияния. Чтобы понять технику уединения и принять ее необходимость, следует разобраться, что является корнем вопроса и причиной, по которой человек становится настолько энергозатратным и истощенным, и почему именно уединение способно противостоять подобному порядку вещей. Без хотя бы беглого знакомства с философией древности и ее мистериями здесь не обойтись. Учение тольтеков, индейского народа, населявшего географический район Центральной Америки в 8 и 12 веках нашей эры, говорит, что объектом, на который человек расходует львиную долю своего внутреннего ресурса и всей доступной ему энергии, является его личная история, а точнее ее поддержание в глазах окружающих. Образ себя, к которому привязывается индивидуум, невероятно требователен к его моральным и ментальным ресурсам, а детали образа себя постоянно нуждаются в описании и закреплении, чтобы весь образ казался и человеку, и окружающим людям целостным и правдоподобным. Все это расходует большую часть энергии, доступной человеку, и называется его личной историей. В создании личной истории нет ничего предосудительного, и это даже логично, потому как любой из людей является социальным существом и ведет в социуме свою деятельность, что само по себе подразумевает создание образа. Чрезмерные энергетические затраты начинаются с привязанностью индивидуума к этому образу. Человек перестает мыслить и представлять себя вне личной истории, полностью отождествляя себя с нею. Уединение позволяет осознать каждому из людей, что он или она не только личная история, а невообразимо больше, чем просто последовательность описательных образов на временной прямой. Философы античности и мудрецы Востока говорили, что человек – это сложнейшая энергетическая структура, микрокосм, полное отражение Вселенной или макрокосмоса. Гермес, трижды величайший, философ и просветитель, живший задолго до нашей эры, говорил, что вверху, то и внизу. Человеческий индивидуум – это мироздание в миниатюре. Согласно древним эзотерическим доктринам, ключи к пониманию природы и всего сущего скрыты в самом человеке. Потому главным объектом изучения всех философий и учений всегда был сам человек. Уединение является естественной и необходимой техникой для поддержания жизнеспособности и достаточного уровня противодействия жизненным невзгодам, при которых сохраняется эффективность и способность раскрывать творческий потенциал и реализовать запланированное. Уединение представляет собой физическую практику, сопряженную с ясностью восприятия окружающей действительности. Одиночество, с которым люди путают уединенность, является исключительно эмоциональным состоянием, чей негативный эффект на психическое и физическое здоровье человека находится в прямой пропорциональности от его привязанности и полной зависимости от собственной личной истории, развивающей чувство собственной важности. Чем больше человек мыслит и воспринимает себя исключительно в рамках своей личной истории, тем более он важен для самого себя, и тем больше потребность в поддержании конкретного описательного образа своей жизни в глазах людей, что требует прямого взаимодействия с окружением, куда человек должен транслировать созданное описание собственного образа. Другими словами, чем больше закрепленность сознания человека за личной историей, тем больше он находится в зависимости от окружения. Отсутствие точного совпадения созданного образа себя в собственном сознании и этого образа в умах окружающих людей вызывает угнетающее состояние одиночества. Твоя беда в том, что ты вынужден всем все объяснять, и в то же время ты хочешь сохранить ощущение свежести и новизны от того, что делаешь. Но оно исчезает после того, как ты рассказал кому-нибудь обо всем, что сделал. Поэтому, чтобы продлить его, тебе необходимо выдумывать.
Карлос Кастанеда. Путешествие в Икстлан. Жесткая зависимость от своей личной истории выматывает человека, так как он, согласно философии тольтеков, теряет львиную долю своей энергии на поддержание образа себя и лишается таким образом ясности восприятия действительности. Постоянно нуждаясь в чужом внимании, в минуты дефицита человек испытывает одиночество. Еще раз. Одиночество – исключительно эмоциональное состояние человека. Уединенность – физическая и ментальная практика, в которой человек, как говорят тольтеки, способен открыться импульсом бесконечного, своего истинного «я», восстановив здоровый уровень энергии и задействовав персональный скрытый ресурс. Уединенность позволяет человеку переосмыслить происходящее, выйти за его рамки и увидеть свою жизнь как бы со стороны, накапливая понимание через философствование и мыслительную деятельность и повышая свою осознанность. Это словно передышка на дистанции жизненного бега, в то время как одиночество – дополнительная нагрузка при и так непростом забеге. Русский язык позволяет посмотреть на уединение и одиночество под интересным углом. Корень слова «уединение» – «един». Человек в этом состоянии ощущает единение с природой и мирозданием, в то время как корень слова «одиночество» – «один». В таком состоянии человек один на один со своими трудностями. Подобное состояние является опасным и истощающим внутренний ресурс человека. Чтобы разобраться в эзотерическом и философском значении техники уединенности, необходимо углубиться в философию розенкрейцеров и прибегнуть к помощи небольшого лингвистического анализа. Рыцари мистического ордена Розы и Креста обладали глубочайшей философией и миропониманием, что позволяло им вмешиваться в жизнь общества и отдельных государств в средние века и в период нового времени. Слово «уединение» на английском и французском языках имеет вид solitude, корнем которого является латинское слово «соль», что помимо прочего означает «солнце», «сияние», «светоч». Розенкрейцеры рассматривали и отталкивались от эзотерического описания человека, который, согласно их мировоззрению, представлял из себя тройственную структуру – дух, душа или интеллект и тело. Подобная тройственная структура представлялась розенкрейцерами тремя солнцами. Они были уверены, что помимо физического солнца, обогревающее все живое на Земле и накапливающее солнечную энергию, существует солнце, питающее силы человеческого интеллекта или человеческой души. И, наконец, духовное солнце, чье свечение на самом деле оживляет всю природу Земли и чьи флюиды излучения копятся человеческим духом, который напрямую взаимодействует с этим солнцем. По этому поводу великий швейцарский алхимик, естествоиспытатель и философ средневековья Парацельс писал: «Имеется земное солнце, которое есть причина всего тепла, и все, кто может видеть, видят солнце, а те, кто слепы, могут чувствовать его тепло. А есть вечное солнце, которое является источником всей мудрости, и те, чьи духовные способности разбужены к жизни, увидят это солнце и будут осознавать его существование, но те, кто не достиг духовного сознания, все же могут почувствовать его силу через внутреннюю способность, называемую интуицией». Рыцари Ордена Розы и Креста, являясь герметистами, утверждали, что истинный жизненный свет исходит только от духовного солнца, называемого ими вулканом. Этот свет отражается душевным или интеллектуальным солнцами, называемыми ими соответственно Христосом и Люцифером. И, наконец, остаток излученного света накапливается физическим солнцем, называемым Иеговой, и излучается далее в виде видимого излучения в Солнечной системе, включая Землю. Уединение – практика, при которой человек способен взаимодействовать с тремя ипостасями Солнца, со своей тройственной структурой. При этом розенкрейцеры, развивая свою философию, говорили, что Люцифер, интеллектуальное Солнце, представляет из себя интеллект без озарения его духовным светом духовного Солнца, а свет интеллектуального Солнца они называли ложный свет. Развиваясь и эволюционируя, ложный свет перерастает и искупается истинным светом души, называемым вторым логосом или Христом. Христос – это душевное солнце, которое находится в тесной связи с духовным источником, излучающим свет жизни и поддерживающим всю природу. Чтобы представить сказанное наглядно, рассмотрим приведенную схему. Елена Петровна Блаватская в своей книге «Разоблаченная Изида» говорила, что влияние на материальный мир оказывается посредством трех эзотерических и физических категорий – вера, идея и сила. Снизу на рисунке схематично кругом изображен физический материальный мир, в котором сила выступает формой передачи накопленной энергии физического солнца от объекта к объекту. Интеллект, оперируя с объектами физического мира и описывая их, соприкасается с материей напрямую. При этом он является частью мира идей, в котором идея является формой передачи накопленной энергии от интеллектуального солнца. Другими словами, это сфера мысли человека. В то же время, интеллект, согласно философии розенкрейцеров, находится в тесном соприкосновении
соприкосновении с душевным миром, являясь его неразвитой частью или частью, не озаренной духовным светом. Душевное солнце или активность человеческой души представляет из себя развитую на основе чувств активность интеллекта человека, при котором чувство выступает равнозначным методом исследования окружающей действительности, как и сама интеллектуальная активность или рационально-рассудочная деятельность человека. Выражаясь другими словами, душевное солнце, Христос, представляет из себя развитое чувственно-интеллектуальное восприятие человека. В отличие от интеллектуального солнца, душевное солнце, все еще являясь частью мира идей, вступает в прямое соприкосновение с духовным солнцем, которое находится в мире веры или философии, изображенной схематично незамкнутым кругом, так как этот мир представляет собой бесконечность, отражающую природу человеческого духа. Философия розенкрейцеров утверждала, что духовное солнце посредством веры излучало свет на душевное солнце человека, которое воспринимало идею посредством веры или философии с помощью развитых и раскрытых чувств. Алхимики говорили, что в этот момент происходит зачатие, так как человек беременеет идеей в соответствии своей вере и философии. Соприкасаясь с интеллектуальным солнцем, душевное передавало при помощи чувственных реакций, испытанных человеком, образ самой идеи. После, интерпретируя эти реакции, человеческий интеллект облекал переданное в словесную и образную форму, составляя ее описание языком терминов и категорий, понятных человеку, и развивая план воплощения этой идеи в материальном мире. Согласно алхимикам, этот процесс называется вынашивание. Далее, благодаря силе и энергии материального солнца, идея воплощалась в физическом мире. Выражаясь языком алхимии, происходило рождение. Техника уединения позволяет свершиться подобному акту рождения. Согласно эзотерическому видению древних философов, используя практику уединенности и обособленности от внешних и внутренних раздражителей, человек воплощает мистерию творения, сперва увидев и восприняв идею чувствами, затем обдумав ее, а после воплотив в жизнь. Именно поэтому философы древности полагали, что человек – магическое существо, способное материализовывать в явном физическом мире то, что он воспринял в непроявленном мире идей, отличным от мира осязаемых форм. Одной из ключевых идей герметических философов являлась идея о развитии интеллектуальных способностей человека, без которых он не способен развить в себе чувственное восприятие, дополняющее доступную человеку гамму взаимодействия с окружающим миром. Именно поэтому все философские школы, ставящие человека объектом своего изучения, говорят о необходимости образования и познания, которые должны сопутствовать человеку на протяжении всей его жизни. Осмысление же ученического пути должно происходить в полном уединении. Постоянно расширяя собственный кругозор, человек развивает интеллект, а через него раскрывает свой чувственный потенциал. Розенкрейцеры утверждали, что понимая и слушая свои чувства, человек сообщается со своим духом. Уединение бывает двух видов. Внешнее, представляющее собой уединенность от внешнего мира и от его энергетических потоков и влияния. Философия Тольтеков говорит, что для внешнего уединения у человека должно быть персональное место, в котором ему комфортно и где он чувствует восполнение собственных сил. Именно о таких местах упоминал в своих книгах Карлос Кастанеда, называя их местами силы, там, где человека касается его дух. Также уединение бывает внутреннее, которое в сути является более глубокой и сложной практикой. При ней человек отгораживается от внутреннего шума повседневности, постоянно сопровождающего человека в его мыслях. Отодвигая маховик привычных и надоедливых мыслей и внедряемых в сознание чужеродных идей с помощью концентрации и медитации, человек запускает ту последовательность мыслей, которая ему необходима и которая его приведет к нужному решению вопроса. Внутреннее уединение значительно способствует развитию мыслительных способностей человека. Внешняя и внутренняя уединенность позволяет запустить творческий импульс, благодаря которому индивидуум раскрывает свой потенциал и задействует скрытый, потаенный и ранее неиспользованный внутренний ресурс. Без техники уединения человек вынужден затрачивать огромный энергетический потенциал на обслуживание собственного образа в глазах окружающих, без возможности освободиться от пагубного влияния привязанности к собственной личной истории и ее постоянного обслуживания. Внутреннее и внешнее уединение являются необходимой техникой для любого человека, стремящегося к философскому отношению к жизни и максимальному раскрытию своих мыслительных способностей. Именно так внутренний гений касается человека. Именно так у человека есть шанс обрести свой путь.